это за птица?» Жил-был гусь. Был он очень глупый и завистливый. И всем гусь завидовал, со всеми ссорился и на всех шипел. Все качали головой и говорили: «Ну и гусь!» Как-то раз увидел гусь на пруду лебедя. Понравилась гусю длинная шея лебединая. Вот, подумал гусь, мне бы такую шею. И просит гусь лебедя: «Давай меняться. Тебе моя шея, а мне твоя». Подумал лебедь и согласился. Поменялись. Пошел гусь с длинной лебединой шеей, не знает, что с ней делать. То так повернет, то эдак вытянет, то колесом свернет. Все неудобно. Увидел его пеликан и стал смеяться. «Ты, — говорит, — ни гусь, ни лебедь! Ха-ха-ха-ха!» Обиделся гусь. Хотел зашипеть, и вдруг увидел у пеликана клюв с большим мешком. «Вот бы мне такой клюв с мешком!» — подумал гусь. И говорит пеликану: «Давай меняться! Тебе мой красный нос, а мне твой клюв с мешком!» Посмеялся пеликан, но согласился. Поменялись они. Понравилось гусю меняться. С журавлем гусь ногами поменялся. За свои лапчатые получил тонкие журавлиные. У вороны свои большие белые крылья. На ее маленькие черные выменял. Долго гусь уговаривал павлина переменить его яркий хвост на свою закорочку. Уговорил. А добрый петух подарил гусю свой гребешок, бородку, а заодно и кукареку. Стал гусь ни на кого не похож. Идет гусь на журавлиных ногах, вороньими крыльями без толку машет, лебединой шеей во все стороны крутит, навстречу ему стадо гусей. Га-га-га-га-га! «Это что за птица?» – удивились гуси. «Я гусь!» – крикнул гусь. Захлопал вороньими крыльями, вытянул лебединую шею и гаркнул во все пеликанье горло. «Кукареку! Я лучше всех!» «Ну, если ты гусь, идем с нами», — сказали гуси. Пошли гуси на лужок, и гусь с ними. Все гуси травку щиплют, а гусь только клюв с большим мешком хлопает. Может траву щипать. Пошли гуси на пруд купаться, и гусь с ними. Все гуси в пруду плавают, а гусь по берегу бегает. Журавлиные ноги плавать не позволяют. Смеются гуси. Га-га-га-га. А он им: «Кукареку!» Вышли гуси на берег, а тут откуда ни возьмись лиса. Загоготали гуси и полетели. Один гусь остался. Вороньи крылья его поднять не могут. Подбежал он на журавлиных ногах, да в камышах павлиным хвостом запутался. Тут ухватила его лиса за длинную лебединую шею и понесла. Увидели это гуси, налетели на лису и давай ее щипать со всех сторон. Бросила лиса гуся и убежала. «Спасибо, гуси, спасли вы меня!» Сказал гусь. «Теперь я знаю, что мне делать». Пошел гусь к лебедю и отдал ему длинную шею. Пеликану вернул клюв с большим мешком. Журавлю тонкие ноги. Вороне черные крылья. Павлину яркий хвост веером. А доброму петуху гребешок, бородку, а заодно и кукареку. И стал гусь как гусь, только умный и независтливый. Вот вам сказка про гуся. Вот она и вся. Пока-пока. Ребята, если понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Мы всегда ждем вас на нашем канале «Добрые сказки». Пока-пока!